Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Ольшанский Евгений и интернет-канал Аркаим Тур. Сегодня я вам хотел рассказать о том, как можно убрать шум и как можно убрать помехи с вашей записи, когда вы записываете с экрана. Да? Вы знаете, я очень много всего перепробовал и скажу вам честно, что ни один программный пакет не дает такого эффекта. Ну, допустим, многие советуют Adobe Audition. Так вот, Adobe Audition после убирания шума он ваше видео переконвертирует в звукозапись. Потом эту звукозапись надо накладывать на ваше видео с помощью Camtasia Studio. И получается, извините за выражение, не совсем хорошие вещи. Вот. То видео отстает от звука, то звук опережает видео. Это достаточно очень сложно и практически нереально наложить след в след. Да? Поэтому я вам предлагаю немножко другое решение. На самом деле я потратил около недели, чтобы найти данное решение. Оно мне, честно скажу, пришло само по себе. Я был поражен, насколько все просто, когда действительно начинаешь в этом разбираться. И вот данная конкретная вещь, возможно, существуют некие программные пакеты, которые с видео прекрасно убирают шумы, но пока мне еще такие не попадались. Ну что ж, пока не попадались, я вас научу, как просто с микрофона убрать шум. Смотрите, у всех есть вот такая вот вещь, да, динамики. Нажимаем вот здесь вот на звуки. У нас открывается окно. И, видите, запись нажимаем вот на микрофончик. Свойства. И вот если у вас эхо есть, у вас вот здесь вот будет галочка. Надо ее снять. Затем, чтобы убрать сами шумы, вот нажимаете, ставите 3 галочки. На улучшение вкладка, да, 3 галочки, нажимаете ОК. Все, шумов у вас уже не будет. Теперь второй вопрос, если у вас вот этой вот вкладки нету улучшения, да, сейчас я ее заново открою, еще раз вам покажу. Вот, улучшение. Вот если вот этой вот у вас вкладочки нету, как же быть? А быть очень просто. Открываем мы любой браузер ваш, который у вас стоит, да, набираем Realtek HD. То есть, если у вас этой вкладки нет, у вас не стоят драйвера. Вот эта вот программка, это драйвер. Единственное, что убедительная просьба. Пожалуйста, если у вас 32 бита, пишите 32 бита, да, найти. Если у вас 64, пишите 64. Потому что у меня, допустим, 64 бита. Я себе поставил 32 драйвер, сразу не разобравшись. Их хлебанул, потом проблем. Поэтому драйвер должен соответствовать системе. Ну вот и все, друзья мои. Огромное спасибо, что были с нами. Огромное спасибо, что выслушали меня. Надеюсь, я смог вам помочь. Убедительная, пожалуйста, просьба. Подпишитесь на канал и поставьте лайк этому видео. Поделитесь с вашими друзьями. В комментариях под видео вы можете написать... То есть, может быть, вам нужно какую-то программу поставить, может, вам нужно что-то где-то убрать, да? Может, вам нужна программа для работы с видео. Пожалуйста, пишите все это в комментариях, какие у вас есть проблемы технического характера, и будем стараться их вместе решить. Огромное спасибо, с вами был Ольшанский Евгений и интернет-канал Аркаим Тур. До скорых встреч, друзья!